Напевно, немає в нашому житті нічого, що було б більш просякнути за бобонами різними ніж смерть людини і її обряд її поховання. Як правильно організувати та провести похоронне служіння? Поцікавимося у священнослужителя під час духовного сніданку. Сьогодні до нашої студії завітав служитель церкви Олександр Пролінський. Доброго ранку, Олександре. Доброго ранку. Я дякую, що завітали до нас. Пробачте, що тема така не дуже весела, я би сказав. Але ну, багато із наших глядачів ставлять собі запитання: а як правильно по Біблії все ж таки проводити ось похорони? Тому що ну, ми говоримо, ми вже говорили і про весілля, про щось таке радісне, про спасіння. І, і, а от про похорони ми ніколи не говорили. Чи могли б ви сьогодні більшось так? Більше розповісти про цей обряд, можливо, про те, як він має відбуватися, як це роблять протестанти, як це роблять люди, які все ж таки слідують за Біблією. Давайте розпочнемо так. Спочатку що потрібно от встигнути зробити християнину перед тим, як померти, як підготуватися, і чи потрібно взагалі це робити. Ну, вы знаете, я, может быть, кому-то это так прозвучит очень интересно, я вспомнил вот на этот вопрос. Такой лозунг был, который я не был пионером, но он был в пионерской организации еще в прошлом. Mm -hmm. Да, будь готов, всегда готов. Вот к смерти надо быть готов. Почему? Потому что мы не знаем ни дня, ни часа, когда. Да, есть люди, которые проживают. Это зависит, как бы, не от нас. Да, если мы не нарушаем каких-то принципов, если мы не рискуем жизнью. Поэтому вы знаете в Священном Писании это как бы тоже подтверждается. Почему? Потому что если мы откроем книгу Ио, 19 главу. The cat sat on the mat. в ней Ио пишет, как раз когда он находится в болезни, в нужде, всеми оставленный, одинокий. Я думаю, Масловичев он уже. Да, он не ждал подожди, этого ты. момента. Мало mm -hmm. того, жена предлагала ему решение, быстрое решение: похули и умри, да, но он не не хотел этого. Mm -hmm. э -э он любил Господа и поэтому он говорит: а я знаю, искупитель мой жив, да, и в последний день, вонный день, он восстановит из праха распадающийся и мои владея, глаза не глаза. Такая Совершенно mm -hmm. верно, да, поэтому, когда мы говорим о похоронном о служении о, в протестантском направлении, да, оно всегда наполнено надеждой. Надеждой на воскресение. Почему? Потому что Священное Писание, хотя говорит о смерти, оно говорит и о воскресении, которое будет как и для верующих и неверующих. Её... И так, так. Еще, как бы, момент готовности, да, я хотел бы здесь вспомнить апостола Павла, который говорит: Течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец. Апостол Павел тоже понимал, что ему осталось немного, он находился в тюрьме. И Тимофе... во втором послании Тимофея, в 4 главе, он пишет: Эти известные, известные слова: что Я приготовился. Что uh -huh. значит приготовиться? Это значит, моя... я в мире и с окружающими, и с Богом. И поэтому сердце такого человека. оно… Чоловік такий не боїться смерті, ну але тут є така трішки інша крайність. От я зустрічав різні замітки там в пресі, в інтернеті, що якісь сектанти вони радіють, коли похорон, слава Богу, нарешті він там піднісся до Бога і так далі. Ну, Якщо похорон наповнений надією, чи означає це, що. Верующие люди Смотрите, не плачут за нет, анали, не вопрос, все, и не проживают. Вопрос заключается в том, что э, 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 похорон наполнен надеждой и должен быть наполнен надеждой для живых э, для мертвого уже ничего этого не значит. Почему? Потому что сегодня в большинстве случаев э, все про -про похоронные вот эти вот ритуалы, все, может быть, какие-то моменты, они в большей степени связаны отдать дань покойному, мало того, ублажить Бога для того, чтобы там в загробной жизни, потому что они верят в загробную жизнь, чтобы ему было легче. Почему, потому что если мы говорим сегодня там и о поминальных обедах, и различных церемониях, и о встречах и так далее, и о том, что люди ложат некоторые предметы в гроб, да, допустим, как хоронить, что надо делать и так далее, это все связано с языческой культурой, традициями, событиями, но не имеет никакого библейского подтверждения. Почему, потому что в Священном Писании, когда мы читаем историю похорон, это связано, да, со скорбью. Почему? Потому что потеряли близкого человека. Возможно, он безвременно ушел. Mm -hmm. С другой стороны, есть люди, которые достигли определенного возраста. Знаете, у меня сосед был когда-то, которому было 96, по-моему, или 95. И несмотря на то, что он был очень-очень активным до самых последних дней, я помню, встретив его, поздоровался с ним и пожелал ему доброго дня, пожелал ему, спросил, как дела. Он говорит, а да какие могут быть дела? Я уже чужой на этой земле. Земле, потому что моих друзей нету, я многого не понимаю, мне все чуждо. Я хотел бы уже умереть и успокоиться, но я не знаю, почему Бог меня держит. Вот некоторые люди даже так, Ты еще живые, лыжи, да, да. да. Заснуть, Поэтому так, у Тихо. некоторых людей такое отношение, отношение, и они ждут, казалось бы, смерти. да. Поэтому, когда мы говорим о похоронном служении, оно в большей степени должно строиться вокруг служения, утешения для близких. Близких, и То -то для практично, должны... практично похорон проходит не для той ледины, которая померла, а для тех, кто собрался на. Совершенно с... верно. Да, мы вспоминаем, какую жизнь прожил этот человек с другой стороны. Мы говорим о надежде, которую Бог нам открывает. Почему? Потому что для многих смерть это все, да. И, и поэтому у верующих есть надежда. Мы не говорим. Прощай, мы говорим до свидания. Так даже на эпитафиях, да, если мы говорим э, в катакомбах, везде было написано: у неверующих людей, потому что они в отчаянии, они рвут на себе волосы, они говорят, все, мы не встретимся все, и так далее, то у верующих да. человека есть надежда. И эта надежда связана с воскресением. Когда наш Господь Спаситель придет во второй раз для того, чтобы установить Твое Царство, то книга Откровения, пока нам о воскресении. Да. Мало того, история с Лазарем, да, это тоже удивительно по своему содержанию. И Иисус, э, вот если мы откроем Евангелие от Иоанна, 11 глава, он говорит, Лазарь, Друг наш уснул, и я иду его разбудить. Оно все говорит а, и указывает на том, что при пришествии верующие, и когда мы открываем книгу Откровения, 14 главу, 13 стих, они повествуют, ⁇ Блаженные, умирающие в Господе ⁇ потому что они покоятся до воскресения. Угу. Ну, э, хотелось бы больше таких практичных порад, вот конкретно что и как делать, э, ну, потому что есть определенные традиции. Які ну, здається, що якщо ти цього робити не будеш, на тебе там, я не знаю, подивляться якось криво і скажуть, як ти так можеш, адже так заведено, і вже дуже давно потрібно дещо там на, на лоба, там якісь покласти, там потрібно якось правильно руки скласти. руки скласти, одягнути потрібно. Я знаю, що мій дідусь, коли його хоронили, я пам'ятаю, з дитинства йому поклали годинник туди, теж його годинник, з яким він був, тому що як же ж без годинника, правильно? правильно, вот и так далее. А він, в него не было одной ноги, он ходив ходил на мылитсях и ему их тоже туда поклали, потому что на том же свете нужно ходить. Якуюсь ему. Видишь, что когда мы даже говорим об этих. Ну, а с другой боку, ну, люди Я хочу сказать о том, что в священном писании нету такого четкого определения, да и нету, поэтому это культурные традиции, которые есть на какой-либо территории, в какой-то даже и по местностям они отличаются. Если мы возьмем даже так. на территории Украины э, в каждой местности есть какая-то своя определенная традиция. Что касается вот этих вот традиций мы должны понимать что если на этом настаивают родственники, да, мы должны с ними обсудить. Почему? Потому что вот, ну, как пастор перед похоронным служением я всегда встречаюсь с этой семьей. Когда случилось горе, когда случилась беда, мы приходим в этот дом для того, чтобы поддержать, для того, чтобы помолиться, утешить. Мы снова открываем Священное Писание и в, этом, момент, в этот момент как-никак кстати, вот книга Псалмов, да, потому что она полна вот такого утешения, надежды. Мы читаем, молимся и мы говорим об организации этого траурного похоронного служения. Но хоть и всегда как бы нельзя быть категоричными, да, потому что есть вещи, которые, ну, как бы, вот кто-то на третий день хоронит, Нет да? нету в Библии такого, ну, повеления. Это просто традиция. Это кажется, просто традиция, не? да, потому что если мы возьмем вообще жаркие страны, мусульманские страны, в библейской Там традиции в тот же -то. день даже хоронили, да, okay. они Пеленали и хоронили в тот же день, потому что не, сегодня там есть холодильники, есть э, mm -hmm. какие-то другие моменты, где можно mm -hmm. хранить, бальзамация есть и так далее. Раньше этого не было, поэтому… Тоже еще раз говорю, мы должны смотреть на те здоровые моменты. Да? Если, допустим, мы не хороним на следующий день, э, и это связано с тем, что не могли приехать родственники, это да. Но если все родственники собрались, а мы держим три дня, потому что там традиции, платим большие деньги для, для, за сохранение, за бальзамацию, за, к примеру, там тот же морозильник, ну условно говоря, то это это плохо ложить или не ложить что-то в гроб, не это все язычество. Мы должны понимать, что здесь нет никаких библейских основ для того, чтобы ложить, почему? Потому что мы человек не переходит в какую-то другую иную жизнь. Мало того, ну вот ты сказал, дедушки положили, да, Бог, как говоря о новой жизни, говоря о рае, он говорит, что там мы будем здоровыми, там не надо будет костыли, потому что ну, он так, восстан но ведь в, в, это, восстановит, восстановит, поэтому да. за чем. Это традиция языческая, которая взята, что там ему что-то пригодится, или так, там ему понадобится. Так Совершенно. Там... И у нас, навіть, и у нас древность, и у нас в древности то же самое. И в Индии сегодня культура то же самое. Угу. Когда наресталище, даже жен они отправляют, да, потому что да. и родственников каких-то, да, там их хоронили, курганы эти возводили, потому угу. что надо было похоронить со всем всеми имуществом, чтобы там ему было комфортно, хорошо. Но это все не библейское, Разумело. не библейское. Ну, а нарахунок От саме поминальних обідів, тому що ну у нас на нашій території це досить така сильна традиція. Потрібно обов'язково зробити в той же день поминальний обід, зібрати всіх хто прийшов на похорон, нагодувати. І зазвичай це ну, настільки проблематично, тому що тут тебе горе сталося, а ти мусиш ще організувати ось такий обід. І е, крім того, на дев'ятий день, на сороковий, обов'язково на роковини чи, через рік. Чи, чи можна цього не робити? цел обовязково сково смотрите с, в, библии, в, в библии это не подтверждается если мы говорим в тот день э, поминальный обед он обычно делается потому что люди участвовали может быть в служении кто-то приехал из родных и близких откуда-то угу. издалека для того чтобы им возможно возможно их накормить и отпустить в дорогу не просто так, да, угу. голодными может быть еще под впечатлениями эмоции э, грусть какая-то и так далее мы не против того чтобы в тот день когда человека похоронили, или предали его земле, да, чтобы сделать какой-то обед. Но мы говорим Разум это, да, сгадать, да, ждать, да. Да, да, да. С другой стороны, это не, не должно отягчать нас и с экономической точки зрения. Библейского основания для этого нет. Если есть просто традиция, мы просто должны традиция. отдать угу. дань вот этой традиции. Угу. Что касается на третьей, на седьмой, на девятой, на сороковой там. Угу. Разное есть, разное есть. Mm -hmm. Мы должны понимать, откуда это идет. Это все идет, э, имеет не библейское основание. Почему? Mm -hmm. Потому что э, и вот этими э, поминальными там на 9, 7, 40, на руковыны, э, это все подтверждает вот этот момент, верование человека в загробную жизнь. Почему? Потому что считается, что он какой то часть дней он ходит здесь по земле, э, или он душа его возносится там, там mm -hmm. он сначала пред престолом предстоит, где рассматривается его дело, он смотрит как в раю, потом после девятого там или после седьмого дня он э, попадает в судилище, где он до сорокового дня должен пройти эти мытарства, да, mm -hmm. и на сороковой день ему определяется место, то ли он попадает mm -hmm. попа mm -hmm. попа mm -hmm. Библии этого нету, поэтому плюс ш, почему это делается? Это делается для того, чтобы задобрить Бога, ублажить Его, да, допустим, чтобы там на суде э, предлагается в этот день и особые молитвы, и чтение, и если мы посмотрим, многие э, священники говорят о том, что вы должны в это время очень сильно молиться для того, чтобы если он какой-то грех не, не, не исповедал, да, чтобы он не мучился, чтобы он не страдал, чтобы он быстрее из чистилища попал в рай, потому что, ну, в рай попасть, попасть хотят все, никто не хочет находиться okay. в чистилище, плюс проходить этим этажом. Но этому нету никакого библейского подтверждения. И поэтому, если наша надежда связана с Словом Божьим, если наша, нашего, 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 нашего вер... нашего верня и наша вера основана на Слове Божьем, то мы вправе отказаться от этого и не поддерживать этой традиции. Зрозуміло, Мне не сподобалась основная такая що на похоронах мая звучит Чи звучати знову ж таки вістка надії, так, говорити про надію, про те, що дійсно, коли людина помирає, це ще не кінець. Хоча всі питання, основні питання потрібно вирішити при, ще, житті. при житті, Так, коли ти, коли ти ще живий. Дякую, дякую за таку. ну, Непросту тему, не завжди веселу, але досить потрібно, тому що, ну як кажуть, всі ми там будемо, так і до цього потрібно бути готовим. готовим родичам. На жаль, але, але я не згадую, що всі ми віримо в пришествия і хтось зустрінемо. Хто так? Да. <світ> так, дійсно, дай Бог, щоб це було швидше. Дякую за, за розмову. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як провести похорони. Нам допомагав служитель церкви Олександр Пролінський. Якщо у вас залишилося запитання, будь ласка, звертайтеся до нас за номером. Телефону 0800 30 20 20. Можете попросити тут у нас молитовної підтримки чи поставити запитання як на духовну тематику, так і на якісь інші е теми. У нас невеличка пауза, але скоро повернемося, тому що в нас ще є що вам показати.